же ж так, це же стиде, це ж це ж дитя на хат. Сподіть на нього. Це не люди воєва. Ви ж не можете виконувати Ні, ці рішення, воно свої от він. Возьмі рішення, це твоє спасіння! Ну як же ж так? Ви же чули, друзі? Ви ж чули, що там фамілії, прізвища наші були записані тільки що. А від нас попередні дії відмовилась людина. Два дні пала, може, скажемо, так. Він тільки що зазначив прізвище, ми не брали участь при розгляді клопотатів. Що ви робите? Там Я розумію, але ми не були учасниками. Це не рішення суддя. Гельпа! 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 Гайба! Можно я скажу два слова, секундочку. Я скажу два слова. Два слова. Я хочу, во-первых, во-первых, всем... во я хочу всем сказать спасибо. Это было действительно очень показательная такая вот показательное судилище. Вся Украина была свидетелем этого. Я так понимаю, что сегодня есть две Украины. Одна Украина, которая сражается, одна Украина, которая хочет перемен, реформ, хочет другой жизни, новой жизни, хорошей жизни, комфортной жизни, правильной жизни. Честой. Честной жизни. Есть другая Украина, которая, к сожалению, досталась нам из прошлого. Она еще живет по старому, по каким-то своим старым законам, принципам, командам, вершит нелегитимное правосудие вершит беззаконие, осуществляет коррупционные действия. Но я думаю, что вот с такими примерами и с таким обществом, которое у нас формируется, гражданское, мы победим. Я вам скажу так, те, кто в старой Украине, за ними кони и колесницы. Те, кто в новой Украине, за нами Бог. Спасибо всем большое. Я прошу, я прошу, я, я прошу ребят. Я прошу сохранять порядок. Да. Да какой? А да какой? Я, я прошу выходить. сохранять порядок. Потому что сейчас это может привести к каким-то жертвам, каким-то потом, не дай бог, кто-то да? пострадает. Я не хотел бы, чтобы из-за меня кто-то пострадал. Давайте добиваться всего легальным... Да тут нету у, у нас есть два дня, за которые да, адвокаты одна, уже подготовили апелляционную жалобу, уже ее подали. У нас хорошая правовая позиция. Я всех вас э, в, в тот момент, когда будет назначено апелляционное рассмотрение, я вас прошу прийти а поддержать. Там, может, будет, дружище, я думаю, че? я думаю нет. Я думаю, в более высокой инстанции уже нету таких судей, как здесь. Поэтому этот судья, с ним все понятно, он стоит на увольнении, он под уголовными делами. Я вас прошу отнестись к нему так, как вы к нему сегодня все отнеслись. Так он это... не зачитал, зачем ты идешь? Ну, да я подойдет, я не могу не подчиниться. Защит... Он Барния пока что в манке. Ребята, я вас очень прошу, неадись. давайте сохраним спокойствие. Давайте сохраним порядок, давайте сохраним друг друга прежде всего. Я не хочу, чтобы кто-то пострадал. Я прошу вас всех поддержать меня в тот момент, когда будет апелляционное рассмотрение. У нас достаточно хорошая позиция для того, чтобы выиграть апелляционное рассмотрение. Спасибо еще раз всем большое, низкий поклон. Спасибо большое.